А такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Давай, это последний стих, я же читали, да? Иисус сказал, что Он дает слово. Он говорит, что если то слово, это значит, что я могу отказаться. Понимаешь? Человек, что такое человек? Человек, он имеет свою волю. Вот то, что Бог не может делать с нами, Бог никогда не заставляет делать то, что мы не хотим делать. Бог, Он хочет, чтобы мы его выбираем добровольно. Иисус, а так Бог, Он всемогущий. Но Бог не создал нам робот. Понимаешь, робот, он имеет волю. Робот – это то, что есть люди, которые, есть робот, который похож на человека. Люди его программировали, да? Он делает то, что он выполняет то, что ему сказано надо делать. Но Бог не создал робот. Бог не создал нам робот, чтобы мы просто будем выполнять то, что Бог говорит. Но Бог дает нам волю, чтобы каждого из нас мы можем добровольно выбирать то, что Бог хочет. Вот тут, где вера, то заключается. Бог говорит, что если ты будешь пребывать во мне, и мое слово пребывает в тебе, тогда чего ты пожелаешь, да? Я это делаю. Но представляй себе, что как люди делают сегодня. Люди хотят больше благословения. Я хочу, чтобы мне Бог благословил. Я имею веру. У меня есть вера. Я понимаю. Это просто обман, понимаешь? Я понимаю. Я был очень много различных церквей, да. У тебя есть вера? Я верю. Ну, просмотры тебе обеспечены. Понимаете? Братья, я просто вам объясню, да. Вот это просто шоу. Это не вера. Если Слово Божие не будет пребывать в твоем сердце, а ты хочешь больше благословения, это не будет. И сколько ты бы демонстрировать, сколько ты бы показал, у меня есть вера, это просто внушение. Очень много людей сегодня имеют внушение, не вера. Потому что вера – это когда Слово Божье пребывает в твоем сердце, когда это Слово есть в твоем сердце, когда заповедь Иисуса в твоем сердце, тогда ты имеешь право говорить, Господи, ты мне обещал, вот это твое обетование, я верю в твое Слово. И когда ты живешь по Слову Божьему, да, по Его заповеди, тогда у тебя будет вера, ты будешь ждать Бога, ты будешь ждать Его обетования, ты будешь ждать, что Бог меня благословляет, ты будешь ждать, что то, что Бог обещает, Он исполняет. Но если ты не живешь по Его заповеди, а ты начинаешь ждать, я верю, а ты живешь по своему, да, ты живешь по твоему желанию, ты живешь по твоим похотям, да, ты говоришь, Бог мне обещал, Господь, пасти мои, я ничего не буду нуждаться, я это верю, это ложь. Бог, Слово Божье, это не магия. Слово Божье, вера, это когда Слово Божье пребывает в твоем сердце, когда ты живешь по Слову Божьему. Потому, братья, если мы хотим начинать развивать нашу веру, единственный путь, как можно развивать нашу веру, это когда ты открываешь твое сердце полностью для Слова Божьего. Я хочу вам объяснить историю о моей жизни, да. Когда я приехал сюда, я уже вам сказал много раз, когда я приехал сюда, Бог начал работать в моем сердце, чтобы я остался в Украине, да. Я приехал в Украину, почти, я приехал в Украину, пришел, мой финанс был около $1000, когда я приехал. Потому что я запланировал, что сколько времени я буду в Украине, я все документ, чтобы я могу уехать оттуда. Я знаю, что в Украине я никакой работы не буду делать. Но когда Бог начал работать в моем сердце,
знаю, как Бог работает в моем сердце. Бог мне вспомни мне о народ Израиля. Они жили в пустыне 40 лет. Помните? Они жили 40 лет, у них нету, Бог восполнил все их нужды. У них не было фабрики в пустыне, там не было фабрики. Там не было мероприятий там в пустыне. Там не было, может быть, они делали огород в пустыне не было. Пустыня это где ничего не растет. Пустыня это где ты ничего не можешь иметь. Но Писание говорит, что Господь, Он благословляет их. Они ни в чем не нуждаются. У них туфли. Представляй себе, человек носит туфли за 40 лет. Но это... А? Ну, не знаю. Они вынашивали, да? Одежда их не вынашивали, да? У них есть золото, я не знаю. Но Писание говорит, что, давай мы Писание говорит, что Он их благословит, Он покрывательствует их. Но понимаете, это я начинаю думать, братья, откуда мой вера появился? Я думаю, наверное, это Бог Израиля, и Он настоящий Бог. Я говорю, Господи, если ты действительно ты это делаешь для Израиля, ты можешь делать для меня тоже. Если Писание это Слово Божие, если это Бог, Он заботится о людей. Он восполнит все их нужды. Никто не... Они имеют все. Они ни в чем не нуждаются. Я в это обетование, в это слово, я начинаю упорить свою основу моя вера. Основа моя вера, что Господь, Он меня благословит. Я говорю, Господи, если ты благослови Израиля в пустыне 40 лет, они ни в чем не нуждаются. Это значит, что в этой Украине я точно не буду нуждаться. Не зависит, что у меня нету мама, тут нету родителей, тут нету никого здесь. Я просто верю в Слово Божие. И, братья, оно работает. За 10 лет я вообще не купил куртки. Куртки я не купил. Ни ботинки не купил себе. Когда мой друг уехал, у меня осталось только $5. Когда он мне сказал, Ким, давай возьми документ, поехал в Германию. Я сказал, я не поеду. Он обиделся на меня. Я вспомнил, что у меня осталось только $5. И больше ничего нету. Но я заметил, что Бог, Он меня не оставляет. Я пошел в университет, я учился в университете, я заплатил все, представляешь себе, каждый год я платил $1150. И когда мой друг уехал, у меня осталось только $5 на мой карман, да? Как Господь меня восполнит это нужды, я просто стою на Божье обетование, я верю в Бога, я говорю, Господь, Твоя воля есть, чтобы я тут здесь. Я хочу, чтобы ты восполнишь это нужды. И Господь все делали, братья. Братья, иногда я иду в университет, у меня нету ничего кушать. И Господь начал делать много чудеса, что было время, что одна семья я пойду кушать утро, да, я кушаю после обеда. И другое место я кушаю, другое семья, другое место я кушаю вечером. И я заметил, что я ни в чем не нуждаюсь. И я вам уже сказал, что до сих пор, что было время, что КГБ нас, когда я учился в университете, да, они, знаете, все иностранцы имеют счет в банке. А у меня нету никакого счета, никакого нет счета. Они начинают думать, слушай, как этот человек живет в Украине, наверное, он продавал наркотик, правильно, наркотик продавать. А я не знаю, от второго класса, от второго курса, да, у меня КГБ меня следовать, куда я иду, как я кушаю, как у меня финансово. И до 5-го курса, когда уже до 5-го курса я учился в библейский колледж, потом они подошел к директору, говорят, слушай, мы уже африканец, мы не понимаем. У него нету счет банк, как он жил, он платит учеба, он все нормально, мы уже следовали за его, может быть, он потреблял наркотик, или он продавал наркотик, ничего не продавал. Понимаешь, братья, я просто в время у меня была вера. Я хочу, чтобы Господь мне восстановил эту веру. Понимаешь, почему я так говорю? Потому что
это время я всегда молился. Я полностью надеялся на Господа. Любой нужде я молюсь. Я постоянно молился, говорю, Господи, Ты все можешь делать. Как моя вера родился. Слово Божие. Я просто считаю Слово Божие. Я верю, что Бог обещает. Бог не может обманывать. То, что Он обещает, Он исполнит. И Бог верен, Он все делает. Но мое слово, я бы послушник к Богу. Понимаете? Если я бы не слушал, если я бы не послушался Богу, если я бы не делал то, что Бог просит от меня, Бог меня не благословит, Бог меня не восполнит мои нужды, я бы не получил это благословение. Даже был один раз, у меня один друг, его зовут Тануш, его зовут, он из Индии. Потом он сказал, Аким, если Бог твой Бог может делать, я тоже верю в Бога, но я не хочу просить деньги от родителей. Я не хочу деньги от моих родителей, потому что это время, да, студент, чтобы жить в Украине, ему надо, это минимум $3000, чтобы жить. И он видит, как я жил. Он говорит, Аким, я тоже верю, что у меня все получится. Он поехал в Англию, он вернулся, все равно его родители отправили деньги. Братья, вера, это когда ты просто веришь в Слово Божие. Вера приходит только когда ты по-настоящему ты делаешь то, что Бог говорит. Братья, Бог не меняется. Это мы меняемся. Бог, Он не меняется. Иисус Христос, как Он был вчера, Он сегодня, Он вовеки так же. Он не меняется, братья. Вот это Писание, просим, у нас нету веры, потому что мы не верим в Слово Божие. Веришь в Слово Божие, это значит, что ты веришь все то, что тут написано. Ты не выбираешь. Вера это не то, что я выбираю, вот это самое, мне это нравится, вот это самое, мне это не нравится, вот то, что мне нравится, я это выбираю. Нет. Вот, допустим, ты полный человек, правда, да? Вера это личность тоже. Если я бы сказал, что, слушай, мне надо убирать твои глаза, надо отрезать твои ноги. Ты будешь полный человек или нет? Нет. То же самое, заповеди Божьи и Божье обетование, его нельзя разделить. Нельзя. Вера заключается, что ты веришь в Божье Слово, ты веришь в заповеди Божьи, ты веришь в его обетование. Оба работают вместе. Иисус сказал, что если ты прибудешь во мне. Иисус сказал, как мы можем пребывать в Иисусе, если мое слово пребудет в вас. Потому что Иисус Христос, мы его не видим. Но как он может пребывать в нас? Его слово. И когда это слово пребывает в нас, он говорит, чего ты пожелаешь. Когда ты молишься, когда ты открываешь твою душу, когда ты будешь молиться ко мне, когда ты будешь просить меня, какие нужды, я это делаю. Вот это вера, братья. Вера очень просто. Но если у нас не будет веры, поэтому Писание говорит, что где мы прочитали праведник, где мы читали Римляна, он говорит, что праведник, вера будет жить. Почему? Потому что вся христианская жизнь – это жизнь вера. Вера доверия Бога. Вера полагаться на Бога. Вера уповаться на Его. Вера жить по Его воле. Понимаете? Вера – это жить по Божьей воле. Вот это вера. Если я не буду жить по Божьей воле, как я буду иметь веру? Невозможно. Его нельзя разделить. Вера – это не просто позитивные слова. Вот я верю, все будет. Это ложь. Писание говорит, много людей о вере, которые Бог благословляет. Бог говорит, что в этом Он благословляет людей. Ищущий Его, Он воздает. Братья, когда ты веришь в Слово Божие, тогда ты будешь начинать искать Бога. Понимаете, откуда я знаю, человек имеет веру? Я знаю, человек имеет веру, когда он ищет Бога. Но а как можно его искать?
Как можно искать Бога, который ты его не видишь? А когда ты веришь в его слово, ты молишься к нему постоянно. Братья, если мы читали книга Деяния апостол Павел, Писание говорит, что Деяния, Иисус явился, он явил один ученик, его зовут Ананиас, да? Он говорит, иди к нему, молись за него, потому что он молится. Братья, когда ты имеешь веру, ты всегда будешь молиться. Но когда у нас нет веры, потому мы мало молимся. Вера всегда молился. Лука 18 глава, 1 стих. Что он сказал? Можешь начитать, пожалуйста. Лука 18, 1. Да. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. Давай читай дальше, читай дальше. Говоря, в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она, приходя к нему, говорила: «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе: «Хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила больше докучать мне». И сказал Господь: «Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре, но Сын Человеческий пришед, найдет ли веру на земле?» Когда Сын Человеческий придет, да, найдет ли веру на земле? Иисус объяснил, что люди, которые имеют веру, да, эти люди, они всегда молятся. Молитва – это дыхание их. Почему они молятся? Потому что они верят в обетование Божие. Братья, верить в обетование Божие – это вера, это когда ты берешь Слово Божие, да, ты ему сказал, брат, Господи, ты сказал? Ты говоришь ним молитва. Ты показал ему его Слово. Ты постоянно это молимся. Ищущий его, он воздает. Где мы прочитали это. Бог любит людей, которые искают его. Понимаете, Бог не делает магии. Если бы один раз мы помолимся, Господь, дай мне то, Бог мне сюда. Зачем мне надо молиться? А Бог хочет, чтобы мы имели веру. Бог хочет, чтобы мы его искали. Бог хочет, чтобы мы имели общение с ним. Поэтому он говорит, притча, эта женщина, то, что вот это, где мы прочитали, Иисус сказал притчу, то мы должны, понимаете, это слово должен. Должен, это не исключение. Это необходимо. Если слово должен, это значит должен. Мы должны всегда молиться. Понимаете, должны всегда молиться. И всегда благовествовать. И Не унывать. Понимаете, проблема Божества знает, что мы унываем. Когда я молюсь один проявлю, я прошу Бога, Бог делает, Бог не дает. Начинайте молиться первый раз, ты молишься второй раз, ты молишься третий раз, ты не видишь много, ты нету много результатов, ты начинаешь унывать. А Писание говорит, что мы должны всегда молиться и не унывать. Братья, вера не унывает. И когда Господь видит нашу веру, когда Бог видит, что мы не унываем с верой, Он благословляет. Праведник. Братья, еще раз говорит, праведник, вера будет жить. Жить праведник – это вера. Без веры ты не можешь угадать Богу. Без веры я не могу угадать Богу. Без веры мы ничего не можем делать. Христианство – это не религия, я вам говорю. Это жизнь вера каждый день. Хождение с Богом, доверяй Богу, полагаться на Бога, надеяться на Бога, угождай Ему, исполняй волю Божию. Это вера, братья. Аминь. Аминь. Праведный своей верой. Давай мы помолимся. Давай. Своей верой. Всемогущий Бог, спасибо Тебе, Господи, за Акима, спасибо Тебе за слово, которое Ты доносишь через него, Господь. Господи, укрепи во мне с Твоей силой эту веру, Господи, укрепи ее
с Твоей помощью, Господи, укрепляй, закрепляй ее во мне, Господи, чтобы не приходили сомнения и всякие штормы в вере, чтобы она была крепкая, Господи, с Тобою, как у Авраама, когда он на жертвенник положил сына своего. Вот такая вера, чтобы с Твоей силой укреплялась во мне. Веди и направляй во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. И Господь, я тоже благодарен Тебе вот за Акима, и пожертвовал временем, пожертвовал, Господь, и пришел, Господь, к нам на проповедовать, Господь. Спасибо, Господь, действительно за праведность, и Ты дал нам через Сына Своего Иисуса Христа, Господь. И дай, Господь, действительно той веры, Господь, чтобы иметь, Господь, от Тебя эту праведность, и чтобы жить верой. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Слава Тебе, Царь. Я прошу Тебя, умножай нас эту веру, Аминь, Господь мою Иисус. веру, умножаю. Пусть она будет крепкая, Господь. У нас есть примеры, у нас есть библейское, то свидетельство в Библии, те, которые были патриархами веры. Господь, дай нам также, Боже мой, укрепляться в этом, назидаться в этой вере. Боже мой, дай пребывать в Слове Твоем, чтобы это через Твое Слово, эта вера, моя вера, она укреплялась и была твердую до предела. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Отец Небесный, Иисус, Господь, Дух Святой, я благодарю Тебя тоже за это общение, за это слово, которое Ты через брата Акима нам Слава Тебе, доносишь, Иисус. Господь. Боже, за то, что оно касается сердца, Господи, эти истины Твои, Господь, действительно понимание, что такое вера. Благослови меня и всех нас, пожалуйста, Господь, чтобы мы искали веры, Господь, Аминь. не обетований прежде всего, а сначала веры, Господь. Прошу Тебя об этом. Укрепи эту веру, быть постоянным в молитве, в исполнении Слова Твоего, Господь, в делах проявлять эту веру Божию, не быть просто религиозными людьми, а иметь эту живую веру, понимание того, что христианство и христианин – это образ жизни, Господь, жизни Аминь. по вере, Господь. Аминь, Господь. Прошу Тебя, Иисус, благослови, Боже, и взращивай эту веру, Господь. Прости, что иногда ослабеваем в этой вере, но Ты даешь это, понимаешь, что должно не унывать и всегда молиться, Господь, и эта вера укрепится. Спасибо Тебе за это, Иисус, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Слава Тебе, Иисус, это Слово Твое. Мы благодарим Тебя, что Ты Бог великий, Ты Бог всемогущий, Ты Бог, который отвечаешь молитву, Господи. Мы просим Тебя, укрепляй нашу веру. Помоги нам, Боже, угождай Тебе, Господи. Потому что единственный, то, что угождает Тебе, это вера наша, Господи. Мы хотим угождать Тебе во все пути наши, во все дела наши. Мы просим Тебя, Иисус Христос, дай нам эту силу. Помоги нам, чтобы наша вера не угасила, чтобы наша вера не унывала, чтобы мы не иметь падение в нашей вере, Господи, чтобы наша вера не рушилась, Господи. Спасибо Тебе, Иисус. Укрепляй нашу веру, Господи. Полагаться на Тебя, надеяться на Тебя, уповаться на Тебя, Господь. Полагать все наши нужды, все проблемы на Твои руки, что Ты Бог всемогущий, Ты Бог великий, Ты Бог прекрасный, Ты Бог, который отвечаешь молитву. Господи, я прошу Тебя, дай нам эту силу. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. So, братья, до того я закончил, я хочу вам задать вопрос. Понимаете, сегодня я не изучаю